Друзі, гості, підписники каналу, всіх вітаю. Сьогодні у нас 22 травня, Дніпропетровщина, місто Кривий Ріг. Значить, що я в цьому відео хотів би вам показати? Зборний отводок, який я делаю сборные отводки. Такий отводок, ще з подсолнуха, ну мінімум три магазини меда, це стабільно, він нічим не буде отличаться основної сім'ї, так скажем. Значить, що я так думаю і знаю, тому що три года назад я брав пакеты, вчера пакеты. Как раз на 22 травня я их привез домой. То есть, ну, я ездил сам, набрал эти пакеты и привез их на тачок 22 травня. Брал я, может, кому известна такая фамилия, как Скрипник. Владимир Скрипник с Кривого Рога. Вот у него я брал пакеты Карники. Значит, сейчас я покажу силу отводка в сборных, какие делаю я. Буду переселять его в 10-рамочный улей сразу. Значит, делал я такие отводочки 19 травня. Привез сюда скачевой пасеки. Там mm -hmm. я семьи прорасслаблял. Но сюда я ставил уже по 5 в каждой печатного расплода. И каждая ну, рамка обсыжена пчелой. То есть драки, бойни, якобы не было. Пчелки хорошо помирились друг с другом. Запахи все перемешались. То есть пяти семей с разных пришла пчела с расплодом. Ну все, шестирамочник. Пчелка летает, значит она почти сутки у меня простояла без матки, потом я дав маточку в клеточки, у меня есть нуклеусы, там облет они уже матки есть, значит вот все шестирамочники, что вы бачите, это тоже все однорамочные отводки, ну я облетники, там везде молодые матки, ну и там у меня еще рядок есть, ну плюс нуклеусы, в общем есть для маточек обгуливать. Значит дав я маточку в клеточки. Простояла вона сутки, я открыл клеточку, даже отверстие для кандины открывал, чтобы пчела сама выпускала. Я просто открыл клеточку, ну, по поведению пчелы сразу видно, что она уже будет принимать всю матку. Они, ну, хорошо до нее, скажем так, обращалась. Я ей выпустил всю маточку. Сейчас откроем, покажу вам состояние этого сборного отводка. Будем пересаживать сразу, давать вощину. Все вам дальше буду показывать. Погнали. Развернули оточком сюда. Первая рамочка. Подолочок. Полностью печатная рамочка расплода. С обоих сторон обсыжена пчелой. Ставим. Вторая рамочка полностью печатка с обоих сторон. Ну пчелка уже начала выходить. Обсыжена пчелой. Сейчас поставим заставку. Ну, пока расширю их на две рамки вощины друзья, третья рамка полностью. Ну, тут уже лупится пчела. Это Це так сказать, ващинка отстроена. Хорошая рамочка, полностью засеяна. Третья. Это у нас третья рамочка. Была. Так, четвертая рамочка. Полностью тоже. Моточку нам побачить. Ставим лощинку. И крайняя рамочка. Ну все, друзья, маточка наша. Я надеюсь выгнала мечи на третий номер. Приняла без проблем маточку. Маточка плодна. Вот такая, друзья, ссыла сборного отводка. 5 печатных рамок расплода. Матка плодна. Тут еще пчела сейчас притряхнем и обратно. Маточка плодна, она начнет быстренько работать, засевать. Пчела будет выходить, сразу будем расширять до 10 рамок. Только лощинку они отстроят, сразу буду ставить магазин для пчелок. Ну и потом будем дивиться уже на подсолнуху, у все будет отводок развиваться. Будем наблюдать этой семьей. Это будет у нас номер 61 улей. То есть буду вам показывать його уже на качелке с подсолнуха, что я нам буду давать, як буде работать тут маточка. Маточка Бакфаст. Ну, в общем, в принципе, пока что. Сейчас его оставляю на 8 рамках. Только пчела начнет выходить, потянуть вощину. Буду докидывать еще две вощинки. То есть будет уже у них 10 рамок. Ну, якось так, друзья. Я считаю, что такие отводки должны быть тоже на пасеке. Но це особо кто не хочет сильно расширять пасеку. То есть мне пока нема куда расширять. Именно и так места не хватает. То я делаю такие сборные отводки. А если бы для расширения, то можно было бы по две рамочки печатного расплода и запускать такие семьи уже в зиму. И было бы тоже шикарно, конечно. Но мне особо для расширения не надо. То я делаю такие сборные, послабляю семьи. Все, друзья, в принципе, все, что хотел показать, показал вам. Маточку приняла без проблем. Я же скажу, 19-го делался и отводок. Сегодня 22-е. Маточка уже плодненько сие тут. Так что пчелки принимают отлично. Все, друзья, до новых видео. Всем пока.